Ты наглая коза. Ты что на нее ноги-то поставила? Кто из них скрипит? Это она спит, что ли? Спит и скрипит. Это клякса. То ли нижняя, то ли верхняя. Это не пойму я, что с ней. Клякса, ты спишь, что ли? Ты спала так? Кряхтит. Ты уж меня, пожалуйста, не пугай. Один раз я тебя уже спасала. Раскряхтелись. Да, Капа? Чего они так скрипят? Ты так не делаешь. Молодец, не пугайте меня. Чего ты ноги-то свесила, Клякса? Зачем ты ее трогаешь? Капа, что, они с ума сошли, что ли, обе? А это наши дети бегают. Капа, это ж наши дети, да? Будешь еще пить молочко? Будешь еще пить? Ты моя зая. Ребят, очень удобная бутылочка. Если я раньше говорила, что можно как бы без нее обойтись, это правда, можно обойтись, но она очень удобная. Здесь соска, она под таким наклоном, что козленку очень удобно сосать. Если будет у меня такая возможность, вторую закажу, потому что у меня еще 2 родов. Это у коз, у первокоток, у моих. Вот только один минус, что вот в ручку молоко тоже заливается. А так очень удобно. На, ты моя зайка. На. Все, напились? Ты ту хочешь соску? Ну давай ту. Эту хочешь? Ну давай такую дам. Тоже они по 2 бутылочке пьют уже. По 1 они выпили. Чего? Чего тоже пустая. Это пустая, и это уже пустая. Да, мои красоточки? Гулять еще рано вам. Вам там ветер очень сильный. Чтобы вы не простыли. Красотули мои. Вы мои красотули. Так, дайте мне съесть. Да, девчонки? Ах, вы мои девчонки. На, скорее, скорее. Скорее, скорее.
Ушастики вы мои. Уже сено жуют. Смотрю, уже соломинка это во рту. Молодцы. Комбикорм я им не ложила и зернышки не клала еще. Потому что они сейчас все пробуют. Да, все пробуют. Она так кричит, а потом пописывает. Так интересно. Так интересно за ними наблюдать. Это вообще... Были малявочки прямо. И быстро они уже такие сообразительные. Малыши мои. А там папа носом нюхал своих девчонок. Какие у нас тут звуки. Козлятники. Все, малышня, да? Все? По 2 бутылочки, по 500 грамм. А вот эта вот бутылочка удобна тем, что она уже идет 500-граммовая. Широким горлышком. И вот деление. Деление тут не видно. Ну, в общем, она 500-граммовая. И тем она и удобна. Не видно так, да, вам? 400. Ну, в общем, придется вам поверить мне на слово, что она вот 500 грамм. Гулять. Кряхтуньи. А кряхтуньи. Колобок скатился с палатей со своих, да? Колобок. А Колобок. Пойдемте. Пойдем. Как? Пойдемте, там солнышко. Ветерочек такой небольшой, но все равно можно погулять. Да? Макс у нас привязан. А с девчонками пойдем погуляем.
Джек, пойдем. Джек. Джек, пошли. Вот у нас купание в апреле начинается.